Чутко спящим даже храпящий этажом выше сосед может мешать. Что уж говорить о более близких людях. Но неприятные последствия храпа – это не только невыспавшаяся семья. Все серьезнее. Храп сам по себе не опасен, если только вы не довели своего соседа по комнате до бессознательного состояния или не захрапели на работе. Опасно апноэ. Это так называемая задержка дыхания, которая возникает в результате храпа. Апноэ может происходить до 100 раз за ночь. В результате этого идет нагрузка на сердце, на сосуды, повышается кровяное давление, и это все может приводить к негативным последствиям для организма. Храп – нередкое явление, и причин его возникновения может быть множество. От врожденного или приобретенного искривления носовой перегородки до воспалительных и отечных явлений в гортани. С этими причинами поможет справиться лор. Но если храп появился с возрастом из-за ослабления мышц гортани, можно снова привести их в тонус специальным упражнением. Для избавления от храпа есть простое упражнение, которое вы можете делать в домашних условиях. Для этого вам нужно максимально далеко вытянуть язык, захватить его салфеткой, ну или полотенцем. И, оттягивая язык, произносить звук, напрягая горло и гортань. Приблизительно это выглядит так. Проконтролировать правильность выполнения упражнения можно просто. Вы должны ощущать напряжение в корне языка, ваше горло, гортань должна напрягаться. Ну, естественно, после упражнения ваши близкие должны почувствовать, что ваш храп стал меньше. Но будьте осторожны, потому что во время выполнения упражнения раздражается корень нашего языка и возможен рвотный рефлекс.